Уточки плавают. И Вова едет, сейчас всех уточек разгонит. Убегайте, прячьтесь. О, глубже пошло. Вау, как понятно. Ну, вас, Володя, конечно, сложно удивить. Все, Влад пошел. Все, Влад пошел. Володя вообще кореш мой. Смотри, когда наплывет. Вообще ничего. Я ничего не трогаю, он смотрел, сам видит. Это для него это смешно. Да. Давай. Это классно. Это Ну это вообще просто не классно. Я думал, тут что-то напрягется, хотя бы тренировку, подкачку. А вон, смотри, я не трогаю педаль, смотри, он все равно пытается ехать. И ты видел, в чистой воде резина хорошо едет. Ну, в чистую воду провалились, Да. у него как бы ход есть, да? Да. Он не остановился, а как бы будет. Ну вот сейчас остановился. Что ты выключил? А, ты снимаешь. Снимает, но. Ветер сила, парни, ветер сила. АГ-2 сила и ветер сила. Заниженные передачи вообще огонь. Не, Володя, вначале ветер сила, а потом АГ сила. Ну, Вообще второй Володя, там мне еще, кажется, знаешь, сила. два места будет топник, ты там сними. Давай. Блять, ваши 2Г, блядь, сила. Володя это сила. Ядерные пары он двигает, и сам на холостых. А, это он на холостых едет? Он на холостых идет, вот Смотри. холостых. Это на холостых в болоте машина едет сама, она пониже. Снимаешь его. Как пары подошли, пошли. Смотри. Вот сейчас смотри соотношение. Вездеход сам. Наша это другой вездеход, не то, что ты первый. Это вообще, Леха, это, вот он на ехал холостых. километров 5 за рулем, Леха ехал. Он говорит, это совсем другая машина, совсем Это другая вообще другая машина. машина. Смотри, а сейчас на холостых едет. У меня еще медленнее. Я пары. У меня пилот меньше. О, подняли. По утке. Утку чуть не раздавили. О, вторая полетела. Ну тогда надо как-то по их следам постараться, чтобы не раздавить. У меня не только почки.